Да. А? любите ходить в кино? Как часто посещаете кино? А можно я с вами сяду? Хорошо. А знаете ли вы такой фильм о видели? Про... Про... Да. давно? Ну как вам вообще? Итак, вам нужно будет просто ответить на мои вопросы. По фильму. По фильму. Да мы его не помним. Правда. А он вдруг а вдруг вспомнит. Итак, давайте попробуем. Первый вопрос самый такой, наверное, легкий. Как зовут вам ну, Амелия? Амелия. Амелия, хорошо. А где она? Кива. Киварбузе. Мало я правильно. Хорошо. Да.

Морожонцы. Вопрос. А кто играл в главной грани? Артист? Короче, я. я не морожет. Да. А вот как вы можете описать? девушку? Какая? Ну, это милая девочка, даже не девушка, но еще может быть еще девочка, потому что она такая вся... Верить всем на такая хорошая, позитивная. Вот она выбирается, мальчика не лопается. Это история живётiche. Молодой души. Ну что, зачет? Конечно! мы вам даем билетик, мы вам даем визитку с картой, как же нас найти. И мы вам даем наш ребенка листочки. Держите. Смотреть на него и думать, когда же хочу сходить. Билет на 21 число – это следующая суббота. Я Так что берите с собой знакомых, друзей. билет на 60 если есть студенческие носки. Так что приводите с вашей стороны. Теперь помашите нам, помашите. Приходите!